Привет, мои все хорошие подписчики. И еще я решил записать в один день вторую реакцию на клип Хованского. Что, погнали, друзья? Давайте смотрим Хованского. Там же Николай Соболев, там тема важная всегда. Я вот не заметил ни разу, чтобы он пришел к какой-то там хуйне. Пиарится, да, просто, блядь. Такого ни разу не было. Он пришел, что-то серьезное. Пришел, Николай, серьезная хуйня, которая касается общественности в широком ее смысле. И интернета. В рэпе, как Хабиб в автобусе, пиздел на меня. Побойся бога, сын. Коля Соболев совсем тупой. Нахуй делать рэп с таким клевым голосом? Плюс к тому же пиздобол и трус. Как ты мог скрывать, что ты... Да, этот как-то намного лучше Хованский, чем этот Аскарион или кого-то, который предыдущий. Я даже ссылку не буду оставлять, потому что это клип тот говно. Но Хованский, он как-то побаще. Ему бы еще панк бы петь. Вообще было бы круто. И второй Иисус, твой дебильный смех заебал всех дико. Так бы мог сказать только сраный пидор. Коля, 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 Николай, не могу разлюбить твой лали-лалай. Все пиздят, что ты продал зад на телек, но ты меценат, ведь твой зад бесценен. Дрочишь на зеркало по утрам, твой эгоцентризм вызывает ступор. Но если ты сам Николай, не любить тебя, это просто тупо. Кирпичи отложенные всеми врагами собрал и сделал. Да, какой-то рэп ритмичный такой, танцевать джамба, джамба, чумбуруду, тут. Ну, панк больше я люблю. Пойдем дальше. Своей стеной ты настолько добрый, что 100 человек пустил снимать из и к себе домой. Ответь, колясик, ты разве повар? Зачем ты сделал себе свой бургер? Зато теперь каждый знает, что ты легко насуешь всем между булок. Если Соболев пернет в комнате, даже это будет грандиозно. Никто не скажет, он испортил воздух. Все говорят, он улучшил воздух. Ты помогал мне в любой... Блин, прикольно это, блядь, клипак такой. Ну, Хованский, хули. Юра Хованский, блядь. Козел несчастный, на. Момент честно осудил, когда я оступился. Порву за тебя, брат, кого угодно. Как порвал твое сердце этим антитисом. Николай Соболев, ёбаный гений. И не надо тут лепить твои отмазы, типа, а, Юра, ты мне льстишь, или, а, ты преувеличиваешь. Ты, блядь, лицо российского ютуба. Здоровья, счастья, удачи тебе. Юра, Николай Соболев. Блин, аж проперся. Такая ритма, еще бы панки хой-хой. Хованский уже свои футболки, смотри, начал пускать. Ну так, в принципе, мне понравилось. Я даже поставлю пальчик так. Если вам, друзья, понравилось, пишите комменты, подписывайтесь. С вами, как всегда, был Позитив Вселенной. Удачи вам во всем.